Вот получили такую смесь. Это уже второй ингредиент. Мы отставляем в сторону. Теперь у нас багульник. Багульник я режу почки, а листья оставляю. Но сейчас я нарежу, я вам покажу. Вот начали резать где-то почку раза на 3 вот так ножницами. Можно прихватить листья, а можно их просто отложить в сторону. Ну, просто листья нас меньше интересуют, нас интересует содержимое самой почки. И поэтому раза на 3 так вот я ее режу и в баночку складываю. Вот донышко в банке закрыли. И сейчас вот, может так видно будет. Вот. Ну, это где-то чайная ложка, 1-2, вот так вот, чтобы донышко закрыть практически. И все. Дальше снова заливаем баночкой прополиса. Я делаю по отдельности все ингредиенты. Можно было в одной банке замешать сюда и все. Ну, во-первых, это быстрее. Потому что, например, когда делаешь перец, ставишь, он сильно мелкий, он забивает все поры, и просто-напросто его всегда надо делать отдельно, потому что он как мука забивает все, и другие части плохо настаиваются. Прополис сам по себе он липкий, тоже как смолистые вещества будет выделяться, поэтому лучше сделать как бы отдельно все. И тогда лучше настоится. Сейчас зальем бутылочкой с прополисом. Так, сейчас.